Сегодня происходит суд над фигурантом обвиняемый у нас не находится на территории Украины, он объявлен в розыск, поэтому суд его будет судить заочно. Если бы это, хотя бы это заседание было бы сделано год назад по этому закону заочном осуждении, чтобы он успел переписать там имущество и так далее, а так ну что, наймет адвоката или вот уже на ничем не будет он даже думаю ни... ну, никто не сможет его даже найти мне так кажется его искать никто не хочет Ваша честь, я вважаю, можно ли проводить судовое заседание за отсутствие потерпелых, но не за отсутствие обвиняемого. Я считаю, что необходимо отпласти, огласить перерыв в судовом и надать его.